на конкурс «Дети читают стихи». Павлова Соня, «Пусть будет мир», 7 лет. Как надоели воины на свете, гибнут солдаты и малые дети, стонет земля, рвутся снаряды, матери плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа и гибнет планета. Ну неужели вам нравится это? Война – это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое-то время лихое, где правит война, никому нет покоя. Я вас призываю, нам это не нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем нам сияет, а войн никогда и нигде не бывает.